Здравствуйте, здесь у меня имеется мой iPhone City 2. Сегодня я покажу, как добавить фото для контактов на данном устройстве. В первую очередь, что нужно сделать, это зайти в контакты. Выбираем контакт, который вы хотите добавить фотографию. В моем случае это будет Федор Викторович. Здесь выбираем кнопку «Редактировать». И нажимаем на иконку фотоаппарата. Здесь мы имеем опции сфотографировать или просто выбрать фотографию. В моем случае выберем. Я имею только одно фото в камере. Выбираем фотографию нашего Федора. И нажимаем «Готово». И контакт сохранен. На этом все. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пока!